Доброе утро. Я еще вечером, слышу, что-то капает. Вода. Я до этого... Вот она такой текла. Я когда здесь монтировал доски, я уже видел это место, ну, высохшее. Я подумал, блин, откуда протекает. Но не видно было, где сверху. Было здесь видно потек, а там вот не видно. Ну что, такое же идентичное место, только здесь какая-то микропорка, через которую по капельке свисает. Ну сейчас уже не капает, оно покапало как бы и все. Ну что, вот теперь пришла. Соответственно, прогрелась и потекло. План, который намечен по пароизолированию, этому всему, это понятное дело, я все буду делать. Топлю камин, у меня все закрыто практически, он сильно тянет воздух. Вот он как раз и втягивает со всех микро этих, ну получается не микро, она маленькая, но туда втягивание сильно идет, вот перепад славливает больше всего, конденсирует. Это как труба вот большая, тут открыта, да, в нее в холодный воздух входит, он начинает испарину сразу делать. То же самое получается. Ну ладно, хоть увидел, а то я прям это увидел полосу, я говорю, недели 3 назад, когда я его заметил, но было высохшее, думаю, блин, ну это же протечка откуда-то была. Посмотрел, ну понятное дело, не найти нигде. И вчера вечером лег уже спать, слышу, начало капать. Оно капнуло 5 раз, и все, прекратилось. Потом еще походу подкапывало. Забор воздуха с улицы надо провести уже нафиг, все. Все собираюсь, и зима уже закончится. Надо потестировать, пока еще холода. Ну что, начинаем пляску. Сейчас я трубу расплющить хочу. Надо ее максимально овально сделать. Феном буду греть ее. Вот, чтобы еще демпфер одеть на нее тут. Я не могу, как бы, по идее, надо под склон вниз уходить туда, но вниз я не могу ниже выйти с самой высоты порога, то есть она будет у меня прямая по факту. И выведу ее потом посмотрим как чего. Так-то вообще план, потом под землю ее пустить вниз и по длине туда до ямы. Как-то так. Чего начинаешь все мешать? Ну что, нажмем? Воздвинем. Ого, бля. Хе-хе. Как нефиг делать. Это на стадионе, наверное, делать что-нибудь, всегда будет. Ну вот такая вот херня.
Плюс он будет в демпфере. Вообще просто сказка. Я как хочу. Декстеры сражаются. Да, дистанционная фигня, не того. Ха-ха-ха. Так, ну все. Пиндюрил. Заплавил туда. Здесь прям ровно. 90 градусов угол сделал. Все, здесь силикончика в уголки. Не буду уже тут ничего. Здесь шов разрезал. Как бы вот прижал, расплавил. Ничего, ништяк получилось. Блин, надо было больше диаметр. Больше. Ну блин. Не знал я. И печник не знал, не сказал. Ребята, кто будет делать, для камина нужно. Если вы делаете камин вот такой огромный, с таким забралом, то делайте забор воздуха с улицы и очень большую трубу делайте ему. Ему воздуха не хватает просто катастрофически. То есть, ему бы вот по факту, блин, вот таких две трубы железных совместить. Вот, на 7 с чем-то, на не помню на сколько. На 10, да. А, 8 на 10 она. Ну вот 20 ее на 10 делаете, и будет вообще вам счастье. И продумывайте сразу конденсат. У вас должно быть в нижней точке наклон небольшой, и должна куда-то вода утекать. Имейте это в виду. Да, как всегда, пальцем наторнуть, блядь. Как же не потрогать, да? Это же блестит пластмасс, он же точно не горячий. Сейчас смотрите, как получилось. Заводская, без мала. Здесь вот перестарался, блин, чтобы гладкие края были внутри все, надо, чтобы... А здесь решил подплавить. Горелкой хорошо плавится. Но в какой-то момент переборщил, и она у меня очень размягчилась. Но она гладкая, но такая не очень ровная. Ну бог с ним. Тут вопрос в другом, как потом прочищать. Ну по идее я могу снаружи, да, засунуть и пошарудить здесь. Герментоз посажу. Опа. Все, как здесь и была. Прикольно. Вечно его нажимаешь. Там уже все в паутине, блин. Ну в принципе зашел оттуда снаружи, прошурудил, на изгиб главное прошло, ну а потом либо воздухом, либо пылесос туда запихиваешь, шланг пылесосный, да, вот таким образом чистить. Ну это не сейчас, это когда-нибудь, но такой вариант, да, надо предусмотреть. Кстати, да, цветочков, ребята, тоже предусматривать надо. А если бы все по уму, да, трубу бы надо было завести туда в бетоне ее сразу. Ну это вообще фантастика, так угадать. Хо-хо! С этой трубой, по-моему, даже перестарался. Заплюшил. Все, дело за малым. Пробурить и поставить и затопить. Ну это после... кофе. Ничего, мы сейчас надо вскроем сразу, чтобы бурить. Так, как у меня здесь? У меня здесь она как-то поджатая, помню. Здесь она не держится, и тут она только держится, и все. Там она с замка выйдет, а то приоткроем, полностью лист уберем. Должен, по идее, вот сюда у меня выйти.
Здесь ничего не изменилось. Паутина такая всякая. Так, ну все. А, у нас же еще подложечка здесь. Ну вообще красота. Теоретически мы когда-то сюда должны выйти. Удобно камера, мы уже сюда посмотрим. Весной на дачу. Во! Шикарно, давай, Андрей, давай. Кто запаял? %% россиян поддерживают запрет есть после Базука. 6. Ну, чтобы на законодательном уровне, Это супер сильная базука. Алексей достал ее. Фу, думаю, блин, короткая. Я мерю по окну. Пародия на винокура. Окно-то дальше же у меня выступает. Думаю, дело же с запасом, ему 100 такого же нет. миллионов женщин. Лимузин. Ну, получилось это как-то так. Я вы засели, понял? Ах, как это долго все, ребят. Думал, все это будет. Хе-хе, сейчас я сделаю. Ага. Сделал. Уже вечер, бля. Использовал я вот этот клей, ну, клей-пену. Мне он показался более таким. И там так с улицы все получилось. Отсюда сейчас запеню уже простой пеной. Застынь, сейчас затопить хочу. Чуть-чуть. Посмотреть, как это все не выглядит. А еще надо снег убрать. Сейчас затоплю, снег убрать. Может, это так оставлю. Я уезжаю сегодня.
а может завтра. Во, как получилось, сейчас здесь подсохнет. Пластмасску эту вставил, поджал. И... Я что-то подумал, блин, может я ее оставлю так в воздухе. Пускай она сюда стекает. Вот так ее обрежу под самое это, да? И все. Сеточку вставить, и будет все видно, ничего не надо никуда загибать. Может, единственное будет, как козырек такой, ставить сюда, чуть накрыть ее сверху. Подсунув под эту. Красиво как-то вырезать теперь лист. И в принципе норманды. Этот козырек будет закрывать от брызг каких-то, чтобы сюда не попадало. А потом я летом еще битумом заделаю. Замажу здесь нафиг. Все, да и нафиг. И будет то, что доктор прописал. А, у меня сейчас заслонка открыта. Туда тянет прям без розжига огня даже. О, нифига. Это при условии, что дверки открыты еще. Конкретно, ребята, прям холодный воздух дует. Еще момент истины. Окно не открываем, растапливаем. Обычно не надо открывать было, чтобы когда наполнил пластик. Сложил мелкие, чтобы тем супер было пожарище. Ребята. Нету дыма. Ха! Класс. Ну ладно, сейчас растопим, потом попробуем двери открыть. А, приколись, блядь, окно открыто. Ну ё-моё. Ну ладно. Сейчас посмотрим. Откроем, попробуем. О! Чуть поддымливает сюда. Ну, открывать приходится, будет окно приходиться, будет каждый раз открывать большое. Да, отсюда прям ветер холодный шпалит. Но почему-то с правой стороны больше. Ну, сейчас и с левой стало. Была мысль заводить воздух снизу, может быть, все-таки снизу его надо было заводить. Он бы так бы вдруг попадал. Ну, будет потеря тепла происходить при топке. Сейчас уже ничего не сделать. Если только принудительно еще моторчик поставить, чтобы он еще сильнее тянул. Ну, что херней заниматься. Дверки не открыть все равно. Надо открывать окно, чтобы поворошить, подкинуть. Ну, будет так. Не хватает. Ну, главное нам, что не остывал дом, уж подкинуть это. Когда будут вентиляционные эти, в принципе, часто, сейчас наглухо все закрыто, поэтому тоже это происходит. Но когда будет вентиляция, подаваться воздух, в принципе, без проблем, я думаю, будет все работать. И тяга будет оттуда заходить. Я теплый воздух буду подавать. Вот об этом потом расскажу. Смотрите, как все это сконденсировало. И это будет под полом. То есть надо здесь этот момент продумать. Я, скорее всего, наверное, здесь
вот так вот оставлю, да, такой заслон, как бы такую накладку сделаю сверху с прорезью, и все. Такая лючок такой технологический. Ой, сейчас я так поставлю, чтобы не тянуло отсюда. Максимально оттуда тянуло. Я как-то это поставил. Тоже момент надо продумать, или какую-то заглушечку ставить, когда топишь. Потому что здесь она конденсирует. Либо ее зачистить и тоже ее запенить надо. Ну, либо этим чехлом заделать. Короче, надо что-то пропенивать. Сейчас посмотрим вот здесь вот влажная труба или нет. Интересно, не стал специально пенить. Ну, все нормально. И стал, сейчас не буду заделывать, потому что пена, она еще долго будет сохнуть, а с улицы она вообще плохо сохнет. Вот, оставлю пока так. Сейчас покажу, что я там листик сделаю. Пойду прикручу, кстати. Тут пробурухтанил. Да, запустила этот раз, все кривое здесь было. Ну ладно, проехал. Убрал с этой стороны. Вот пока здесь такой. Слушайте, наверное, ничего я не буду под землю. Ну хотя вот из этой влажности оттуда потеплее будет идти. Ладно, потом посмотрим по мере эксплуатации. Принес кусок листа. Прищелкнул. Сейчас прикручу и защелкну. Так и оставлю пока. Потому что по приезду хочу сделать прорезь, прям четкую сделаю, отвальцую ее и такой зонтик сделаю, чтобы вода стекала и все обтекала. И будет такая фишка. И заодно сразу сделаю гидроизоляцию. Залеплю это все. Кто-то скажет мне, опять фасад тут разбираешь. Туда-сюда это все нафыркивать.